сейчас находимся в 5-звездочном отеле. Здесь реализован классный санузел, все шикарно, дорогая отделка, ну, есть маленькая, но обратите внимание, я, если честно, этот люк даже боюсь попытаться открыть, он реально не открывается. Этот люк должен быть для доступа к обвязке. И если бы дизайнер и проектировщик изначально продумали и установили, заложили бы здесь люк шарма, то, конечно, такого бы ужаса не было. Одним нажатием руки открывался бы люк, и был бы шикарный, удобный доступ к обвязке.